Мы сегодня убираем завалы от листьев, от упавших деревьев во время урагана в первой школе. Мы вчера были на мероприятии, и руководство школы обратилось за помощью навести порядок во дворе, потому что очень много упавших деревьев, и своими силами просто администрация не в состоянии была убрать. И я выражаю большое спасибо, бл благодарность за помощь Александру Сергеевичу Пономареву, Владимиру Петровичу Безверхому, э, что была оказана, скажем, реактивная, даже не оперативная, а реактивная помощь. Спасибо большое, очень большое спасибо за то, что наводят у нас порядок в школе. Спасибо Безверхому, спасибо Лидии Миха... Алексеевне Пасько за то, что нам сделали такое большое дело. Мы это не в состоянии были сделать. И спасибо Рая Славу, что он выделил технику для этого. Большое всем спасибо.